Стены все обшарпанные, вентиляция у нас не работала. Врач Татьяна Рубаненко показывает, во что превратилось детское отделение Кировской районной больницы за последние годы. Ремонта здесь не видели десятилетия. Бывало, конечно, стенки и потолки подкрашивали, но ситуацию это не спасало. По поручению главы региона Олега Кожемяка здесь начался капитальный ремонт. Финансирование работ идет за счет лесозаводского лесоперерабатывающего комплекса. Сотрудничество с данной компанией плодотворное, потому что благодаря им мы отремонтировали полностью приемный покой, отделение скорой помощи. Причем не просто ремонт произведен, но и закуплено оборудование и мебель для данных отделений. Привлечь спонсоров для ремонта удалось после встречи Олега Кожемяка с руководством лесоперерабатывающей компании. Тогда же договорились об участии бизнесменов еще в нескольких социальных проектах. По проезду губернатора Олега Николаевича Кожемяка были поставлены задачи, которые лесозаводство ЛВК помог нам реализовать. Это раздевалки, которые были установлены для лыжников в зимний период. Это, значит, помощь материалами подготовки наших учреждений к новому учебному году. Также финансовую помощь, но уже за счет государственных средств, получит детская поликлиника Кировского района. На развитие материально-технической базы и установку новой противопожарной сигнализации выделят более 9 миллионов рублей. Владимир Клюшников, Данил Макарычев, Александр Кононенко. Панорама.